бесконечно жаль говорить тебе это, но это моя последняя сказка. Я знаю, ты любишь веселые истории со смешными героями, счастливым концом. Но у меня больше нет сил. И что изменится, если я солгу тебе? Итак, моя последняя история произошла в далекой-далекой стране. В стране, которая скоро должна была умереть. Моя история начинается в осеннем лесу. В этой темноте никто не заметил тучи, собиравшиеся на горизонте. Пока все было тихо, но это затишье было обманчивым. Надвигалась беда. Здесь живет Седвик, печальный клоун. Седвика мучают кошмары каждую ночь. Он еще не знает, что через несколько дней уничтожит весь мир. Пусть он спит спокойно. Снова кошмары. Каждую ночь одно и то же. Не помню, когда я в последний раз нормально спал. Капль? Куда же он делся? Обычно он меня будет по утрам. Здесь только этот дурацкий листок. Бен заставил меня записать все поручения. Настоящая эксплуатация. Ладно, чего уж там. Возьму листок с собой. Вдруг понадобится развести костер. Как там было в записке? Ах да, вспомнил. Здесь Бен набросал, как должен выглядеть номер с пушкой и человеком-ядром. Он рисует лучше меня. Так нечестно. Достаточно небольшой бомбочки или горсти пороха. Просто заряжаем пушку и зажигаем фитиль. Все будет хорошо. Серьезно, тут так и написано. Все будет хорошо. Ох, поверить не могу. В пушке главное – прочный ствол. Нельзя, чтобы артист пострадал, улетая в... Бен повесил на меня сегодня кучу дел. О, и зачем я вообще вылез из кровати?
Седвик, ты спишь, что ли? Иди сюда, живо! Ты и так весь день дрыхнешь. Да-да, еще один счастливый день в ярком мире цирка. Дабль, что это ты тут лежишь? Что с тобой? А ты как думаешь? Может, он заболел чумой или отравился чем-нибудь? Что за чушь? Червивыми грибами, синькой, да чем угодно. Он пить хочет, Седвик. Вот что бывает, когда ты не выполняешь свои обязанности. Да что каплю сделается? Он крепкий малый. Ну-ну, ну-ну. Гусеницы долго не живут, особенно если о них не заботятся. Привыкай к этой мысли. Да ты просто надо мной издеваешься. Нет, я серьезно. Но вода ему... Ладно, Бен, как? Капли за мной, идем пить. Вода выглядит мрачно... А, минутку. Это же... Руки потом помою. Такое чувство, что я сегодня их еще... Капли, иди попей. Приятного аппетита. Ловушка на дракончиков опять пустая. Обычно дед приманивает дракончиков яйцами Нуахи. Ну, давай, Капль. Не могу тут больше находиться. Пойдем гулять в осенний лес. Привет, Бен. Привет-привет, лентяй. Сколько раз повторять? Репетиция начинается на рассвете. Я не виноват. Мне ночью совсем не спалось. Не спалось? С чего бы вдруг? Опять эти твои кошмары? Это не просто кошмары. Они такие настоящие. Землетрясения, скалы. Ёлки-палки, Седвик, возьми себя в руки. Ты же клоун, шут. Ты артист. Клоуны должны веселить людей, а ты навеваешь тоску. Может, кто-нибудь другой будет клоуном? А что будешь делать ты? Укрощать тигров? Пойми, наконец, Седвик, для серьезных номеров жонглировать не можешь. Да у тебя даже номер с пушкой толком не... Просто меня уже тошнит. Чему бы нам не поставить представление? И что ты предлагаешь? Как насчет театра? Чего-чего? Театра? Да никто не понимает этих надутых индюков. Знаешь, почему люди любят? Потому что в нем не надо напрягать. Ага. Если кто-то ищет... Пусть приходит ко мне. Его поиски будут... Эй, постой. Ладно, ладно.
Я написал пару стихотворений. О, нет. Избавь меня. Поверь, никому не интересно твое нытье. Из глубины в глаза мне, чем громче он смеет, больнее удары миру наношу. Если уж приспичило писать стихи, почему бы не сочинить веселый лимерик? Лимерик? Же говорил он, все скоро и ужасно грусть, никого не смеш. Был он скучный, зануд. Ладно.